Что такое облитерирующий бронхиолит? Это полиэтиологическое, хроническое заболевание мелких дыхательных путей, которое является следствием острого бронхиолита. Этиология разнообразна. Наиболее частая причина у детей – это инфекция в раннем возрасте с поражением мелких дыхательных путей. Более важным агентом является аденовирусная инфекция. У вас возникнет логичный вопрос. Ну как же так? Острый бронхиолит, он же вызывается преимущественно РС-вирусом, респираторно-синцитиальным, и риновирусом. Откуда взялась аденовирусная инфекция? Ну, на самом деле все правильно. Острый бронхит вызывается РС-вирусом в основном, однако РС-вирус, он характеризуется благоприятным исходом в основном, потому что он приводит к отеку и к воспалению слизистой бронхиол и мелких бронхов. Однако аденовирусная инфекция, она протекает более, точнее менее благоприятно. При ней будут некротизирующие процессы, что как раз таки и может привести к облитерирующему бронхиолиту. Может возникать после трансплантации, допустим, легких или сердца. Важно уточнить в анамнезе дыхание токсических веществ, различные аутоиммунные заболевания. Облитерирующий бронхиолит характеризуется частичной или полной облитерацией дистальных дыхательных путей артериол вследствие пролиферации фиброзной ткани в их стенке или просвете одного или нескольких участков легких, который приводит к нарушению легочного кровотока и развитию эмфиземы. То есть мы понимаем, что из-за нарушения легочного кровотока может вторично возникать поражение сердечно-сосудистой системы.